Как выбирается цвет? Если вы хотите сделать покрытие эмалью, то нет ничего проще. Вот все увидели такой веер в магазине, где краски. Говорите нам вот четырехзначный номер по каталогу РАЛ, и мы вам такой цвет сделаем. Если вы хотите древесные цвета, это немножко сложнее, потому что дерево, шпон и все такое, но тоже все решаемо. У нас сотни образцов, на любой цвет подберем аналог. Если не подберем, значит сами морилками сделаем максимально похожий цвет. Присылайте нам фотографию вашей мебели, под что подбираете. Главное, чтобы фотография была максимально соответствующая действительности. И мы морилками подберем цвет, похожий на вашу мебель.